поисках ламината. Пошли. Говорят, здесь есть. Вау, какие тут интересные игрушки. Говорят, что этот бюро намного больше, чем остальные. Что здесь? Пойдем. Как много. Какой выбор большой. Найдешь с лету или нет? Пойдем искать. 14 миллиметров. Ламинат Каталина. Производство Германии. Третий ряд, что-то не видать пока. Наверное, на стендах. Ну, там мы были уже. О, выбор большой какой. И в этом ряду нету. Пока не спросили у продавца, так не увидели сами. Мне надоело бегать, я сказала, подошла к продавцу, говорю, где есть они? Он говорит, есть, конечно. Тем более до закрытия магазина осталось 30 минут. До сих пор бы сейчас бегали. Вот, пожалуйста. А мы как сайгаки. У нас идет как под заказ. Ну, слава богу, что есть. Ну, наконец-то мы нашли этот ламинат и едем домой. Магазины уже вовсю готовятся к новогодним праздникам. Нарядно, празднично, красиво. Я всегда радуюсь, как ребенок, когда вижу новогодние игрушки, когда вижу яркие нарядные елочки. Сразу вспоминается детство и старинные советские игрушки. Снегурочка на прищепке, Дед Мороз на прищепке. Помните такие игрушки новогодние? Сказка, детство. Это всегда волшебно и незабываемо. Вот такое вот оно утро. Снег опять шел, опять был. Сегодня 1 декабря. Всех с первым днем зимы. В Москве выпал снег. На улице -3, 6 утра. И мы выдвигаемся в другой город. Мы выдвигаемся в город Чехов. А что да как и почему, вы увидите. Оставайтесь с нами. Метель и не думала заканчиваться. Дороги чистят, но все почистить это невозможно. Особенно, когда снег не останавливается. Вроде бы вечером мы приезжали, снег не шел, а потом, видимо, пошел, потому что с утра, когда вышли, машина была под сугробиком. Сколько сейчас времени? 6:50. Тут уже час едем по Москве. Снега намело хорошо. Это садовое общество ж, да? Вишневый сад. Вишневый сад возле Чехова. И, я так понимаю, здесь не чистят. Потому что, наверное, мало кто живет. Ну да. Процентов 5.
Сантиметров, наверное, 5-10, да, намело? 10-то нет, наверное. 5? 5. Это именно здесь случайно попал сюжет в наш сентябрьский ролик, где кто-то дышал возле яблонь, а себя не показал. Вот. Это вот именно. Это усадьба. Здесь растут яблоньки. Еще что-нибудь растет. Точно не знаю. Яблони не видела. И вот такой вот котяра рыжий ходит. Зима. Москва, Подмосковье. Наступила зима. Ладно, пойдем в дом. Немножко погостим и обратно. У нас очень много дел, работы. Я так понимаю, это можжевельник. Может быть, я ошибаюсь. Но похоже на тую или на можжевельник. Ячание. Снега еще не было. Кто живет на юге, полюбуйтесь. Снежные лапки. Скоро Новый год. Елки уже наряжены по всему городу. Вот это вот Ейска. Потому что привезли из Ейска эту кошечку, подобрали. И она сейчас живет. Подмосковная стала. Муслинда. А вот где я забыла, подобрали у Коли? Есть, возле Коли. Вот, это получается возле лимана, да? Ну да. Котенком подобрали или уже взрослой? Маленькая вообще вот такая, как дринь. А что-то она толстая стала, нет? Это распушилось. Распушилась. Ой, какая. Надо куда ее? Красавица. Красавица. Ой, какая. Вот так из Ейска переехала. Она поправляться стала. Ну она такая. Какая лестница. Здорово. А я еще через дом. Ой, ты красивая. Какая ты красивая. Ну все, едем обратно. Да, тут даже еще никто ни колею не наездил. Не видать, что тут жил. А вот прямо что за деревья такие? Кипарисы? Кипарис. Похож на кипарис. А это и есть кипарис. Стройненькие такие. Елки. Ну, кипарисы, можжевельник, они похожи. Там во дворе, скорее всего, туя росла, да? Ну, можжевельник А вот- этим нравится, что он такой высокий не растет. Почему нет? Можжевельник вообще какого роста бывает? Или какой длины, правильно, как сказать? Обычно метр два у нас, 2,5. Все? 2,5. Я думала, что он повыше. Ну ладно. Едем в Москву. Сгонять тоску. Нам налево, на Чехов направо. Ладно, Чехов направо. Да, нам налево. Сколько там еще ехать? Еще 25 километров. Ну, в пробочке постояли, кое-что объехали по дублеру. Сильно мело, вот подъезжали, когда в Москву заезжали. А сейчас, ну, снег идет, но не так уже. Въезжаем в Лефортовский тоннель, да? И сколько он протяженностью? Километра 3, может. Ну, правильно. Нет? Серьезно? Вот так вот. Самый
протяженный по километражу, да. Метель так и не ушла никуда. Метет. А что интересно над ним? Москва. Москва. Это типа мы как по метро едем, да? Только не на метро. На метле. Ну да, длинный. И конца и края не видно. Пока пускается, потом подниматься. Ну, мы первый раз по нему едем, да? Я думала, Олег пошутил, а на самом деле он какой длиннющий. Ладно, весь снимать не буду. Как-то так. Нарежены уже кругом елки. Возле крупных торговых центров. На площадях. Кругом. Да, это какое шоссе? Лексус. Это проспект Мира. Лексус, Кирпик. А это Mitsubishi. Паджеро. Колесо с лучником. И вот еще, наверное, вот из-за этого. Угу. Дяденьки. Вон там непонятно. Опасная дорога такая, каша на дороге. Еще некоторые гоняют, в шахматки играют на дороге. Это тоже опасно. Ярославское шоссе скоро. Дом. Временное пристанище, как говорится. Дом еще не скоро. Дом это Ейск. Ну, хоть покатаетесь с нами по Москве. Когда мы еще по Москве покатаемся? Впереди опять ремонт. Ничего себе! Красота какая! Вот мы уже и дома. Следующий будет ролик Татьяны. Что там в Ейске происходит. Затем будет ролик Ирины. Прогулка Хоши. От себя могу добавить. Недавно пришел комментарий, что у меня, я мягко выражаюсь, не цитирую, неприятный прокуренный голос. Ну, какой есть, ребят. Ну, на этом все, наверное. Послесловие. Это Ейск и прогулка Хоши. На этом все. Всем счастья, улыбок, добра, здоровья. Пока-пока. Всем привет! Сегодня 1 декабря, среда. Сейчас покажу, какая температура. Но хотя, вам-то, конечно, не видно, но выходишь по ощущениям очень-очень холодно. На крыше вон лежит снег. Сейчас попробую, покажу вам этот снег. Видите? Снежок. Сейчас он стаивает и стекает с крыши. «4 градуса тепла», с чем нас и поздравляем. А хотя на ночь обещали +5, но раз, видите, снег, наледь, значит, по-любому был минус.
Вот. Так что наши прогнозы погоды, они не идеальны. Всю ночь лил дождь. Я уже затемно из этой бочки воду вытаскивала, таскала, везде ее выливала, что когда вот если будет переливаться эта бочка, то вода, естественно, пойдет под угол дома, летней кухни. А это недопустимо. Ну и утром еще встала. Посмотрите, вот он, какой шикарный лед. Дождь перешел. Дождь лил, температура стала понижаться, и он превратился в лед по всем законам природы. А сейчас тает и стекает. Вот такой вот таз у нас подставлен. Андрей Юрьевич сказал, сегодня придет в обед и обязательно вот эту вот нам штуку прикрутит на место. Вчера вечером хотел прийти, но человек очень занятой. Буквально его везде нужен. Но вчера вечером говорит: Тань, не успеваю вообще никак. В обед выкрою время и приду, вот эту штуку повешу на место. Или повесю, или подвешу. Ну, в общем, она будет прикручена вот, где была раньше, вот. Перед дождями я вот эту вот крышку снимаю с бочки, чтобы она вот через перелив, через этот вот шланг подальше вытекала на грядочку. Так, а у Людмилы там в огороде, ну, у нее, конечно, там тень, больше тенька. Видите, сколько там снега? И ветер ледяной такой, холодный. Вон он, снег во всей красе. Маша через недельку с Олегом приедут, и начнется тут вот уборка на огороде, потому что вот сейчас вот просто не успеваю. И в магазин сходить, и приготовить, и убрать, и постирать. Вот это вот дождя нет, это просто сейчас солнышко пригрело, стекает наледь. Но а небо опять голубое. И посмотрела долгосрочный прогноз на 2 недели плюс. Около 10. Сыр стараемся брать староминской. Вот он есть голландский, потом гауда, эдам или эдем, как он называется. Ну, вкуснейшие сыры. Делаются в Краснодарском крае. На Новый год возьму головку сыра и отправлю в Тюмень. Потому что вот в Тюмени таких сыров днем с огнем. Их там вообще нет, туда их не привозят. Сыр староминской, голландский и вообще все сыры, они идут так, 790 рублей за килограмм. Но сегодня акция сыр гауда 540 рублей. Я взяла вот этот вот сыр. Очень вкусный. Вот тут все сборы. Куры собрались, смотрят. Кузя тоже пришел. В общем, Андрей Юрьевич пришел вот этот вот сток сделать, потому что дожди опять не за горами. Вон сколько грязи налилось в таз, а так-то прозрачная вода бежала. Вот, и хотя бы хоть как-то закрепить. Так, Андрей Юрьевич пришел, смеется, рассказывает, зашел в магазин, чтобы купить клепки. Заклепки вот эти вот заклепать. Андрей, ты где?
Тебе продали, нет, эти клепки-то? Так, давай трубу. Сейчас дам трубу. Сам взял уже. А мне что, эту трубу сейчас держать там стоять, нет? Да. Все, я прекращаю съемку, пошла держать трубу. Так, у нас вот видите, тут стремяночка уже поставлена. Андрей Юрьевич уже прочистил вот этот сток, там листья, грязь, но сказал, что Олег приедет, что там еще лучше надо будет все убрать, чтобы стоки были чистые. Да, Андрей? Ну, конечно, надо взять большую стремянку и весь этот желоб с одной и с другой стороны прочистить. Потому что когда, допустим, напитывается водой эта листва, потом мороз и может испортиться все. Так, и, наверное, желоб, который от Любы вот с той стороны тоже идет, вот тот тоже, наверное, надо пройти прочистить. Все желоба, особенно там, где деревья растут близко, желательно, конечно, делать ревизию по осени, прочищать их. Ну, у нас ревизия сейчас у нас в Москве вся делается пока. А я даже знаю, у кого можно взять большую стремянку. Андрей Юрьевич. Там аренда дорогая. Ну ладно, поди втроем осилим аренду. У нас еще бабушкина пенсия есть. В общем, она жива-здорова, да, стремянка? Ну, конечно. Ну и ладушки. А, только на работе, не дома она у тебя. Ну ладно, там что-то вон петухи заорали опять. То ли радостно, то ли возмущенно. Ну. В общем, пытаешься прикрутить ее пока, да? Да. До следующего ветра повисит. Да ладно, тут на 2 ветра хватит, на 3. Ну как дуть? Андрей, Как дунуть? шутник. Так, ладно, всё. В общем, Андрей, большое-большое спасибо. Все, этот тазик можно убирать, он больше не нужен. И я думаю, вот эта лужа сейчас уже высохнет. Вот это вот оно по стоку собирается сюда, в Еврокуб. А когда Еврокуб переполнен, я открываю дверь, где у меня хитрая такая система, и оно потихонечку потом туда спотачивается все. Ну, куры тут молодцы. Мы еще поговорим, не прощаюсь. На солнышке освещен, какой он красивенный петух ходит. Да и остальные курочки у нас так хорошие. Вот после проливных дождей только вот белые куры маленько у нас заморашки. Ну ничего, они перышки чистят. Скоро будет сухо. Вот через неделю дожди пройдут, будет сухо, и они опять будут белоснежки у нас. Сегодня я яйцо уже забирала, но вот это вот что-то, вот смотрите, как-то вот так вот они сидят. Вот. Курочка Легорн. И вот рядом курочка Рябушка. Уселись так, подружки. Ну и здесь Рябушка сидит. Вон, хвостик вверх. Ладно, давайте, лезть к вам не буду. Эти разговаривают, пожалуйста, не лезь к нам, не смотри, мы потом уйдем и сами все покажем, что снесли. Вот. А я о чем хотела поговорить? О ваших комментариях. Вот про диету. Сегодня, знаете, встала на весы ровно 101 килограмм. Все-таки уменьшается потихонечку. И знаете, вот эта вот диета, она рассчитана, конечно, для всех,
Но вот люди, у которых вес 70-75 килограмм, вы, пожалуйста, вот с комментариями будьте поосторожнее. Все-таки вот это вот питание, система, она направлена на людей, у которых вес больше 100 килограммов. Вот просто люди, которые уже отчаялись, вот не получается. И да, это действительно, это смена питания полностью, кардинально. И люди, у которых вес больше 100 килограммов, у которых даже 140, 150 килограммов, которые уже на себя вот рукой махнули, уже не получится. А вы говорите такое, что вот был вес у меня 80, похудела до 70. Это вот для людей с большим весом, это вот такие крохи, и ничего не получилось. Это же подрезает крылья, это расхолаживает. Это вот человек перестает верить в свои силы. Думайте, пожалуйста, тоже об этом. А вес, вот особенно когда больше 100 килограмм, при такой системе он уходит хорошо, быстро. Ну, конечно, надо оставить вот такую вот, пересмотреть систему питания. Если хотим быть стройными, здоровыми, то, значит, надо что-то ограничить. Потом, когда вес придет в норму, можно немножко ослабить поводья, но постоянно весы, постоянный контроль веса. Вот смотрите, было 112 килограмм, вот уже минус 11 килограммов. Это вот где-то за 1,5 месяца. Конечно, это многовато, надо поменьше, чтобы не было таких. Но у полных людей, я говорю, килограммы уходят быстро, потому что вот сахар, соль, они очень задерживают воду в организме и жир. Там не столько жира, сколько вот этой вот лишней воды. Говорят, одна молекула соли, она удерживает. Сколько молекул воды? Там вот химики тоже подключайтесь. Ну что-то много, больше, чем одну. И даже больше, чем 2. Вот. Мне хочется снизить вес, конечно, вот 10 килограмм, 11 килограмм ушло, это воодушевляет. И при том, что ничего не ограничиваем. Питание такое, ешь сколько хочешь. Ну вот, только, говорю, убрать мучное и сладкое. Дрожжевой хлеб убрать напрочь. Просто заменить его хлебцами. Ну, знаете, говорят, хочется, потом какой-то зажор, обжор пойдет. Почему-то у меня никакого зажора не идет. Вчера утром даже вот не захотелось хлебцев. Просто вот утром вчера без хлебцев. А вечером с чаем. Один хлебец апельсиновый с маслом и с сыром. Сегодня на обед будут вот такие вот стейки. Взяла немного мяса. Так, у нас с мамой булгур остался. Но Юра тоже булгур, ему понравился. Посмотрим. Но он попросил, говорит, мне лучше 2 кусочка. Ну, парень взрослый, большой. Ему 2 кусочка стейка. Конечно, это не соленое. Юра тоже соль не очень уважает. Маленько припудривает. Вот для Юры 2 кусочка стейка, лук и немного кетчупа. Он не худеет, у мальчишки ограничений нет. Но вот что творог он ест плохо. Я, знаете, исхитрилась как? Беру творожок, замороженную клубнику мелко режу и сметанку сверху. Ну, Юрия сахарок посыпаю, а мама... Вот для мамы стевию купила, она попробовала сегодня со стевией. Полпачки творога, это сколько, 100 граммов. Сметаны чайная ложка. Клубника, 5 ягод клубники допускается. И 1/3 чайной ложки стевии. Ей очень-очень понравилось. Вот, возьмите на вооружение. Стейк можно повалять в муке, можно не повалять. Ну и еще вот остались, фарш остался со вчера. Делали вот эти вот котлеты на воде. Но их можно вот тут вот, осталось 3 штуки. Обжариваем. Тут вот где и водичка вытопилась, где что. Ну, в общем, если едим жареное, то значит хлеб без масла. Вот, как-то так уже. Ну, а вернее не хлеб, а хлебец. Уберете дрожжевой хлеб и сахар, и вес пойдет вниз.
Это проверено, это точная информация. Все у вас будет хорошо и все получится. Можно вот эти вот котлеты, мясо есть просто с квашеной капустой. Можно сделать любой зеленый салат. Огурчик, зелень, редьку можно потереть. Вот, слава богу, вот Краснодарский край, зайдешь в магазин, там редька и белая, и черная, и красная, и зеленая, каких только нет. Круглый год здесь овощи, зелень, и все это по доступным ценам. Так, узнайте, где Хоши. Это две подружки, две девочки. Хоши и Ами. Два рыжих хвостика. Подсказка. Ами со светящимся ошейником. Две сибочки. Хоша, ну играй. Снег едят, набегались. Снегом заесть.